Всем привет, дорогие подписчики! С вами снова я, Даня, Лёша и Егор. Егор, да. И сегодня, как вы можете понять по фону, у нас опять Страшно. Итак, начинаем. Однажды ночью я мирно спал. Ничего не предвещало беды. Но вдруг я услышал стук в дверь. Самое интересное, что у меня на двери висел звонок, но кому-то, видимо, приспичило постучать. Видимо, никто не знал, что есть звонки дверные. Я встал, подошел к двери, но меня насторожило одно. У моей двери стоял кот. Он выгнул спину, поджал уши и шипел. Мол, не подходи, а то хуже будет. И еще у нас в подъезде стоят датчики света. Если кто-то стоит, свет зажигается. Но света не было. Вдруг раздался еще стук. Я посмотрел на часы и увидел, что там было 2 часа ночи. Понимаете, как это? В 2 часа ночи к вам кто-то стучится. И вдруг еще один стук, более сильный, чем прошлый. Я спросил: кто там? И раздался мерзкий такой противный голосок. Вам не нужна газета? Я спросил: нет, не нужна. И для этого есть почтовые ящики на 1-м этаже. Посмотрите, может, найдете. Я собирался отойти от двери, тут я услышал, опять же, это мерзкое и противное. Ну ничего, я тогда через балкон к тебе зайду. Это было страшно, поскольку жил-то я на 2-м этаже дома. Вдруг мой кот подбежал к двери балкона и встал в ту же стойку. Я выглянул в окно, которое находилось рядом с балконом. Там на скамейке сидела молодежь. Они что-то кричали и невнятно бормотали. И вдруг я услышал сигнализации машин. Все сразу заработали. Залаяли собаки. И молодежь начала кричать еще больше, но звук как будто бы отдалялся. Вдруг мне полегчало. Мой кот отошел. Я лег спать. Кот лег ко мне в ноги. И кто знает, что было бы, если бы я открыл дверь на этот загадочный стук в дверь. Итак, вот такая вот страшилка. Надеюсь, вам понравилось. Да. Жмите лайк, подписывайтесь, Колокольчик. нажимайте колокольчик и всем пока!